Знаете ли вы, что белки – одни из лучших садовников в природе? Эти маленькие пушистые создания играют огромную роль в поддержании лесов. Каждую осень белки усердно собирают семена и орехи, пряча их по всему лесу. А они делают запасы на зиму, чтобы выжить в холодные месяцы. Но вот что удивительно, многие из этих семян белки забывают. Эти забытые семечки остаются в земле и со временем прорастают, превращаясь в новые деревья. Так, благодаря беличьим забывчивостям, миллионы деревьев вырастают каждый год. Белки, сами того не зная, создают целые леса, поддерживая экосистему и обеспечивая насаждение. Итак, в следующий раз, когда увидите белку, помните, этот маленький зверек – настоящий лесной садовник, способный изменять окружающий мир.